Здравствуйте, меня зовут Шипульна Людмила Анатольевна, я врач-специалист. Если у вас кашель, вам нужно обратиться к врачу. У нас вы пройдете полный осмотр, лабораторное обследование, рентгенографию органов грудной клетки, где будет выяснена причина вашего заболевания. Мы предлагаем вам лечение в дневном стационаре, постоянное наблюдение врача-терапевта, комплексное обследование, пульс-оксиметрия и спирометрия. В результате лечения купируется болевой синдром, уменьшаются признаки воспаления, исчезает кашель. У нас проводится комплексное лечение, убираем причины заболевания, формируется длительный стойкий иммунитет. В своем лечении мы используем препараты антигомотоксикологии. Пациенты не прекращают трудовую деятельность, ведут обычную жизнь и получают лечение в дневном стационаре. В ходе лечения вы можете сделать ЭКГ, проконсультироваться у психотерапевта, провести дополнительное обследование и лечебные процедуры. Не запускайте заболевания, так как кашель может перейти в хроническое заболевание дыхательных путей. Своевременно обращайтесь к врачу. У нас есть все специалисты, и мы вам обязательно поможем.